Добрый день, дорогие друзья! Начинаем нашу сегодняшнюю встречу, посвященную продукции нашей любимой компании «Планета регионов». Что я хочу сказать? Сергей Валентинович делает невероятные вещи. Вот просто невероятные. Он берет область, например, пантеон славянских богов. Он берет даты праздников, он проверяет эти потоки энергии, которые возникают в эти дни, и записывает на корректоры. И так создается серия корректоров, где прописаны потоки энергии в дни праздников древних славянских богов. Он берет даты, когда потоки энергии пронизывают Землю, которые отмечены у разных народов как особые дни. Ну, например, день летнего и зимнего солнцестояния, день осеннего весеннего равноденствия. Проверяет все это, и когда видит, что это достойно использования, прописывает это на корректор. Вот точно так же идет у нас серия, где прописаны потоки энергии, возникающие в определенные даты. Даты это в системе воззрений зороастрийцев. Это определенная, опять-таки, система мировоззрения. И хотя это считается религиозным, тем не менее это все строго научно обосновано, поскольку, повторяю, каким-то невероятным образом зороастрийцы знали, что в такой-то день, когда созвездие Млечного Пути над Землей находится, возникают именно такие потоки энергии. И вот чтобы вы понимали, в чем они ориентировались, я вам сейчас покажу, что современная наука знает о нашей Вселенной. Изучается это с помощью телескопов, радиотелескопов, когда мы заглядываем как можно более далеко от нас в пространстве. И вот посмотрите. Вот наблюдаемая Вселенная. Точечки — это звездные скопления разной величины. И вот на слайде вы видите все то, что видно. Это наблюдаемая Вселенная. И наблюдаемая Вселенная состоит из так называемых местных сверхскоплений звезд. Вот каждая махонькая точечка — это местное сверхскопление. И вот среди этих местных сверхскоплений вы видите одно конкретное, называется сверхскопление Девы. Ну, одно из многих. И если мы увеличим кратность нашего воображаемого телескопа, мы увидим внутри сверхскопления Девы то, что называется местная галактическая группа, то есть группа галактик. А галактика — это огромное количество звезд. И вот тут одна из них — местная галактическая группа. Почему местная? Потому что она наша. И вот в этой местной галактической группе есть одна из многих галактик. И галактика эта называется Млечный Путь. Вот как она выглядит. Вы видите, огромное количество звезд. Все они находятся в движении. Вот чтобы это сделать, возьмите чай с чаинками, помешайте ложечкой. И увидите нечто похожее. Повторяю, это не просто такая форма, это все находится в движении. Как будто кто-то очень большой помешал в своей чашке чаинки, и вот идет такое вращение звезд. Это галактика, это наша галактика, где находимся мы. И вот в этой галактике есть махонькая точка. И что такое махонькая точка? Это местное межзвездное облако. Одно из, вы видите, да?
из миллиардов межзвездных облак. Но опять-таки оно тоже местное. А почему оно местное? Потому что в этом межзвездном облаке находится наша Солнечная система. Вот эта вот точечка – это наша Солнечная система. И уже в нашей Солнечной системе есть наша планета Земля. То есть вы видите, насколько огромен космос. Насколько мы былиночка, и тем не менее древние зороастрийцы уследили, ощутили, увидели связь, влияние, расположение созвездий Млечного Пути на все живое на нашей планете. Вы представляете, как мощно была развита наука, когда они такие вещи отслеживали? И вот Сергей Валентинович, повторяю, сумел все это возродить в виде корректора функционального состояния, на которые записаны те самые энергии. Те самые энергии. Повторяю, у нас уже много корректоров с зороастрийскими темами. И ветер перемен – это один из них. И если вы обратите внимание, все эти корректоры, ну, я бы сказал так, они насыщены огромным количеством энергии. Потому что в зороастризме огонь – это очень такое почитаемое, используемое понятие, энергия огня. И вот все корректоры, включая ветер перемен, о котором мы сейчас будем говорить, понятно, что любой корректор дает энергию, абсолютно любой, поэтому мы и прокачки делаем любыми корректорами. Только делаем. Но именно корректоры с зороастрийскими темами, то есть поляризацией энергетического канала конкретной даты зороастрийского праздника, то есть праздников зороастрийской традиции, вот они как огненные костры Вселенной, я бы такой образ предложил вам, описывая корректоры, такие как ветер перемен. Что же делают эти необычные мощные энергии? Да, несколько слов еще про зороастризм я хотел бы сказать. Вот эти вот знания, непонятным образом ими полученные, они говорят о том, что это была особая цивилизация, и тут я задумался, говорить, не говорить, потому что есть принцип постепенности, и для людей, которые к этому не подготовлены, это может прозвучать чересчур сильно. Ну, скажем так, есть научная точка зрения о том, что истина, утверждение, что нашу Землю посещали представители других цивилизаций. По крайней мере, имеются найденные при раскопках кости скелетов высотой, то есть тела как человеческие, но высотой там 2,5-3 метра. Есть фотографии, можете в интернете это все поискать. И понятно, что это реально было, существовало. И вот это были другие цивилизации на нашей планете. И в принципе, это один метод, через косвенные признаки. Но есть и другой метод. Это каждый из нас, который прожил миллионы жизней, может просто вспомнить, кем он был на этой планете, и увидеть себя уже не в этой цивилизации, а в какой-то другой. Это тоже можно считать научным методом исследования. Так вот, могу вам сказать, что в зороастрийской традиции очень многие вещи были известны именно от представителей внеземной цивилизации. Потихонечку осторожная информация просачивается, опять-таки появляются видео, появляются фотографии.
И к этому надо, ну, относиться как к нормальному научному факту. Вот я вам скажу, есть такой журнал, причем научный журнал. Сейчас вспомню, скажу название. Там была статья о том, что советские космонавты на орбите видели себя в телах динозавров. То есть они это воспринимали как видение, как галлюцинацию, то вот он это динозавр, и они видели себя, то есть вспоминали, видели, ощущали на полянке, какая вкусная трава, как луч солнца играет на их чешуйках, как они вот хвостом машут, какие у них вот эти лапы мощные. Это было у всех на орбите. Почему? Там другая сила притяжения, там другие излучения, и там вот пробивает на вспоминания прошлых жизней. То есть они видели тот момент, когда мы были в телах динозавров, было такое время, но они думали, что они, ку-ку, как говорится, сошли с ума, или это проявление болезни, и они это скрывали. Понятно, если бы они, прилетев на Землю, это в Советском Союзе, сказали, что они вспомнили себя в виде динозавра, их бы начали от этого лечить, и, я думаю, вылечили от всего такого. Поэтому они это не говорили. Но это было с каждым. А когда уже началась перестройка, и времена стали немножко другие, они стали в интервью рассказывать, и оказалось, что это было вот с каждым. То есть были на нашей планете разные времена, и вот отголоски этого, это вот эти вот даты праздников зороастрийской традиции. И что еще очень важно, чтобы вы понимали, Сергей Валентинович все перепроверяет. Вот я вам приведу на примере гороскопа друидов. Что такое гороскоп друидов? Это таблица соответствия даты рождения человека и какому-то дереву или кустарнику. Что значит соответствие? Если человек берет в руки кусочек такого дерева или прикасается к живому дереву, то увеличивается амплитуда электромагнитных колебаний из его тела. То есть возникает явление резонанса. То есть, другими словами, растет его энергетическая мощь. Почему это связано с датой рождения? Потому что в момент, когда человек рождается, его бьют по попке, и он делает первый вдох, чтобы закричать, запускается его энергетика. Запускаются процессы энергетические в его каналах. И дата рождения – это на самом деле величина, связанная с тем, насколько Земля в этот момент близко от Солнца. Поэтому у друидов есть особые дни, когда Земля относительно Солнца 4 раза в год находится. Это день летнего и зимнего солнцестояния, день осеннего и весеннего равноденствия. Это одни даты гороскопа друидов, а дальше идут отрезки времени, где-то неделя-полторы, причем они двойные, потому что дважды в год Земля относительно Солнца на определенном расстоянии, кроме этих 4 дней. И что сделал Сергей Валентинович? Он взял все эти деревья-кустарники и посмотрел, возникает ли резонанс, то есть проверил. И только после этого он создал кулоны по гороскопу друидов, а сейчас у нас есть браслеты по гороскопу друидов. Кто еще не приобрел, всем рекомендую, потому что увеличение амплитуды излучения из тела, ну, другими словами можно сказать, ауры, плотность ауры увеличивается, размер увеличивается, то есть вы становитесь энергетически мощнее и плотнее. Происходит то, что проявляется, такой есть термин в китайской медицине, глобальное здоровье, примерно так переводится. Ну, когда вот энергетическая мощь максимальна для вашего тела. К чему это приводит? Это приводит к тому, что противоположный пол неосознанно начинает к вам притягиваться. Вот глубинное здоровье, вот как это называется, глубинное здоровье. То же самое с корректорами, на которые прописаны каналы дат зороастрийских праздников. Итак, уже конкретно про корректор ветер перемен. Вот что делают эти невероятно мощные энергии.
Этот корректор помогает устранить страхи, связанные с возможностью проявить себя, занять активную жизненную позицию, дает энергию и решимость позитивно рисковать, побуждает к новым начинаниям, способствует готовности выполнить работу, сделать первый шаг. То есть не просто надеяться на удачу в пассивном состоянии созерцания и бездействия, а начать движение навстречу целям, мечтам, новой работе. И вот тут я хочу сказать, дорогие друзья, как важно иметь цели, прописанные, обязательно прописанные, и на основании этих целей делать план, и к цели двигаться. Есть такое понятие в психологии, называется треугольник. То есть есть и в геометрии, но в психологии тут этот термин означает следующее. У вас есть три понятия, связанные между собой следующим образом. Увеличение одного из этих трех увеличивает два других, а уменьшение одного из них уменьшает два других. Почему я про это говорю? Вот смотрите, корректор ветер перемен помогает делать первый шаг, начинать двигаться к своей цели. Но цель, как я уже сказал, должна быть прописана. И какой она должна быть? И вот тут я как раз и хочу вам сказать про понятие этого треугольника. Он связан с двумя другими понятиями. Это свобода и это барьеры. Что это значит? Вот у вас цель. Выйти из дома, пойти в магазин, купить хлеб и вернуться. Ну, купить хлеб, проще сказать. Вы видите цель, конкретная реальная цель. И цель небольшая. И то, что связано с нею, барьеры тоже небольшие, но и свобода ваша тоже небольшая. Теперь представьте, вы себе ставите цель попасть на Северный полюс. Мгновенно у вас увеличивается не только сама цель, разница, да, сходить за хлебом и сходить на Северный полюс, добраться до него. У вас, конечно, мгновенно вырастают барьеры, но также мгновенно у вас вырастает и ваша свобода. То есть вы меняетесь. Поэтому я вам рекомендую, используя корректор ветер перемен, ставить большие цели и достигать их. Вот продумайте в своей жизни, какие вы ставите цели, к чему вы стремитесь, и попробуйте просто на бумаге сформулировать цель гораздо больше. И посмотрите свои ощущения, что у вас изменится. Повторяю, увеличиваются барьеры, но и резко увеличивается ваша свобода. И вот чтобы, будучи свободным, ставя большие цели, достигать их, вам и нужно приобрести и использовать корректор ветер перемен, чтобы эти большие цели достигать. Вот поэкспериментируйте с собой, поставьте, посмотрите и достигайте. И потом мне напишите отзывы. Александр Федорович, пишу вам с Северного полюса. Привет. Здесь тоже холодно. Или здесь ярко светит солнышко, и пингвины машут. И тут я задумался, чем машут пингвины, лапками или крыльями? Наверное, чтобы махать лапками, пингвину нужно лечь на спину или встать на голову. А стоя на лапках, он может помахать крылышками. Ну, короче, кто дойдет до Северного полюса, мне напишет. Следующее. Что делает корректор ветер перемен? Он усиливает наблюдательность, внимание к мелочам, направлен на повышение остроты и критичности мышления. И вот вчера я в нашем чате написал ответ на очень важный вопрос, который регулярно задают. Я вижу, у нас много участников нашего чата. Да почти все. И я в конце пошутил. Ну, я люблю шутить. Нам шутка строить и жить помогает, пошутил я прямо сейчас. Вопрос на самом деле был очень серьезный. Не вызывают ли корректоры привыкания? И при этом была ссылка на Крайона, где вроде бы косвенно упоминались корректоры.
Ну, должен вам сказать, что когда впервые в книгах Крайона появилось описание воздействия магнитного поля определенными устройствами, и это очень было похоже на корректоры, все обрадовались и цитировали, и показывали, и это в самом деле так и есть. Но тут опять была прокомментирована фраза и приведена эта фраза. Так. Так. Телефон я убираю, чтобы не мешал. Хорошо. По памяти. Значит, был процитирован Крайон, и я, отвечая на вопрос, ответил абсолютно серьезно, что пользоваться корректорами в принципе не может вызвать привыкание, тут нечего вызывать. Вы корректором пользуетесь, вам хорошо. Вы корректор убрали, он перестает вас защищать от электромагнитных воздействий, перестает защищать от деструктивных воздействий. Понимаете? И сравнил это с гигиеническими утренними мероприятиями. Вот чистить зубы. Может вызвать зависимость? Не может. Так и корректор. Ну, короче, я серьезно ответил, объяснил целый ряд причин, почему нам необходимо постоянно пользоваться корректорами. И я давным-давно, это лет 14 тому назад, слышите, когда один из наших лекторов сказал, что нужно от корректоров отдыхать. А я всем стал говорить: слушайте, у вас что, роутер отдыхает ночью? От чего отдыхать? От электронного смога? Конечно, днем и ночью на вас должен быть хотя бы один корректор или браслет. Хотя бы один. И в конце я пошутил. Как? Я сказал, что насколько мне... Вот я говорю и сам улыбаюсь, потому что это, с моей точки зрения, смешно. Так, кто посчитает эту шутку, когда я вам объясню, что это шутку? Я думаю, вы читали этот мой ответ, потому что некоторые из вас там поставили смайлики. Я написал: насколько мне неизвестно, слышите, я не написал, насколько мне известно, я написал: насколько мне неизвестно, сам Крайон носит браслеты, КФС-браслеты и днем, и ночью. Ну, я не слышу дружного смеха. Почему? Да потому что не все еще приобрели корректор ветер перемен, который усиливает наблюдательность, внимание к мелочам, направлен на повышение остроты и критичности мышления. Дело в том, что давайте разберемся, кто такой Крайон, уже 12 книг которого изданы. В каждой книге в предисловии пишется, что Крайон — это не духовная, это духовная, внетелесная, нематериальная сущность, которая через контактера, конкретного контактера, передает землянам информацию. Ну, если это духовная сущность, вы понимаете, у нее нет ни рук, ни ног. И она не может носить КФС-браслеты, но не потому, что не хочет. Она хочет, но рук, ног нет, поэтому не носит. Это была шутка. И я все ждал, когда... Нет, я все-таки телефон возьму. Когда появится... Нет, не возьму, нет, так нет. Я все ждал, когда появится среди смайликов улыбка. Огонь был. Палец вверх был. Сердечки были. Но ни одной улыбки. И вечером от нашего активного участника вебинаров и очень активного участника чата, он особен тем, что он часто задает вопросы Сергею Валентиновичу, каждому мероприятию в большом количестве, то есть он любит дойти до самой сути, всякие тонкости спрашивает. И вот он мне пишет в личку, что называется, лично мне: Александр Ефимович, вот у вас там написано, насколько мне неизвестно. Это вы описались или вы что-то имели в виду, что непонятное? И я ему радостно объяснил, что наконец-то хоть кто-то обратил на это внимание. Да, говорю, это была шутка, а вас, говорю, благодарю за внимание к мелочам, и процитировал ему великого
художника эпохи Возрождения, Микеланджело Буонаротти, который сказал: без мелочей нет совершенства, а совершенство — это не мелочь. Так вот, корректор «Ветер перемен» приучает вас быть наблюдательным и внимательным к мелочам, без которых нет совершенства, а совершенство, как вы уже знаете, не мелочь. И сказал это Микеланджело Буонаротти именно тогда, когда приобрел корректор «Ветер перемен», стал его использовать и радостно увидел, что он именно у него усиливает наблюдательность, внимание к мелочам, направлен на повышение остроты и критичности мышления. И вот я все это говорю и радуюсь сообщению Елены, которая написала: надо брать. Вот для меня, как для лектора, когда я читал лекции по городам и странам, не было большей радости, когда меня спрашивали, где купить. А самая большая радость, когда покупали во время лекции, не могли дождаться окончания. Вот Елена пишет абсолютно правильно: надо брать, друзья мои. Поэтому берем, приобретаем, пользуемся и усиливаем остроту и критичность мышления. Следующее свойство этого уникального корректора: он ускоряет скорость мышления и при этом дает собранность, устойчивость и состояние внутреннего разрешения самому себе, чтобы прийти к лучшему решению. И вот это нужно всем, кто учится, школьникам, студентам, тем, кто ходит на какие-то курсы повышения, какие-то вообще курсы, какое-то обучение проходит. Еще раз, ускоряет скорость мышления и при этом дает собранность. Это нужно людям тех профессий, где эти свойства – часть профессионализма. Вот как бывший программист могу точно сказать, любому программисту это надо. Это надо любому врачу, это надо любому человеку, который на работе занят обработкой информации и принятием решений. Вы понимаете, это идеальный подарок на Новый год человеку таких профессий. Особенно программистам, потому что, друзья мои, я когда прочел, кто занимает первые места по количеству заболеваний, какие профессии, я ахнул. То есть первые две мне были понятны, потому что там постоянный стресс. На первом месте врачи, на втором месте учителя. И я вам рассказывал, что вот в классе у моего младшенького были такие хулиганистые детки, прямо с первого класса, что учителя плакали, не знали, что с ними делать, и в угол ставили, выгоняли. Ну, вот такое вот им попадалось. То есть очень нервная работа, может быть, и учителя. Ну, врачи тоже, понятно. Все на себя перенимают. Но на третьем месте оказались программисты. И когда я подумал, это еще у меня не было ветра перемен, так бы я сразу бы сообразил. Я понял очень простую вещь. Чем занят программист? Он нажимает пальчиками на клавиши. При нажатии пальчиком на клавиши возникает искорка. Вот когда вы вечером тушите свет, когда в комнате становится темно, там эта искорка просто видна, когда вы его включаете на выключатель. Но точно такая же искорка при любом электрическом контакте. И возникает электромагнитное излучение. И вот программист все время облучается этим электромагнитным излучением. Это раз. Второе. Он сидит напротив экрана. Что такое экран? Это зеркало. Вот если вы выключите экран любого ноутбука или компьютера, вы там отразитесь. Оно гладкое, полированное. А что такое ваше отражение? Это идеальный информационный двойник. Энергоинформационный ваш двойник. Это даже не бумажка, где написано фамилия, имя, отчество и дата рождения. А еще круче. Это ваше полное отражение. И вы свой двойник подвергаете бомбардировке электронами, которые создают изображение. Ну, это не только программисты весь день сидят перед экраном, и не только программисты весь день по клавишам хлопают. Например, бухгалтеры. Но они хоть немного отвлекаются от этого. А программисты, у них такая работа, они все время за экраном и все время нажимают на клавиши. Поэтому они на третьем месте по количеству заболеваний.
Поэтому, друзья, на Новый год дарим врачам, знакомым, учителям, программистам и всем, кто обрабатывает информацию, кто учится и кто принимает решения, корректор «Ветер перемен». Например, в школе родители могут скинуться и от всего класса подарить учителю. Идем дальше. Корректор «Ветер перемен» учит жить в быстром темпе жизни с нужными силами и ресурсами для достижения цели. То, о чем мы с вами сегодня говорим, как важно ставить большие цели и достигать их. Речь идет о бизнесе, спорте, обучению и обо всем, что необходимо пользователю. Корректор «Ветер перемен» помогает адаптироваться в текущем потоке ускоренной жизни, позволяет комфортно войти в ритм и следовать ему уверенно и спокойно, без напряжения. Да, быть в ритме жизни, в чем комфорте, в этом комфортно себя чувствовать, это очень важно. А жизнь у нас, как вы знаете, ускоряется. Дальше. Ветер перемен помогает осваивать большой объем информации студентам, школьникам в период подготовки к олимпиадам, экзаменам, а также в научной работе и всем, кто занимается умственным трудом. Ну, я бы добавил это свойство не только в период подготовки к олимпиадам и экзаменам, но и во время олимпиад и во время сдачи экзаменов. Не только в подготовке. Дальше. Корректор активизирует у пользователя энергии мужества, отваги и смелости, наделяет уверенностью в победе, бесстрашием. То есть, если у вас серьезный, важный разговор, положите его просто на область сердца на время этого разговора. Почему я так говорю? Вот кто в компании 15 лет помнит, что в самом начале было сказано: корректор на сердце не носить. Это было время, когда были первый, второй, третий, четвертый корректор. И Кольцов сказал: на сердце не носить. Причем у меня появились отзывы, что носят на сердце все прекрасно, и появились отзывы, если носят на сердце, возникает неприятное ощущение в сердце. Вот я был такой, если я клал в этот карман, то через 2-3 дня ношения на сердце у меня что-то там начинало как-то вот легонечко тянуть, ну, поскольку вообще никаких ощущений там, то любое вызывает такую, ну, неприятно было. Ну, я убирал, тут же все проходило. Прошел год, и Сергей Валентинович сказал: мы немного переборщили с запретом носить на сердце. И добавил: наоборот, если у вас важная встреча, слышите, важная встреча, важные переговоры, как раз на область сердца во время этой встречи положите, он и сделает вас сильнее и защитит от воздействия. Повторяю, это было в самом начале, первый год компании, когда корректоры первый, второй, третий, четвертый. Теперь, когда у нас такой великолепный корректор «Ветер перемен», я вам рекомендую при серьезных переговорах, при серьезных разговорах, если вам нужно мужество, отвага и смелость, если вам нужно бесстрашие и уверенность в победе, именно на область сердца, на те полчаса, час, два, три, положите этот корректор, и он вам поможет. Дальше идем. Корректор покровительствует всем, кто исполняет воинский долг, а также идет по жизни с мужеством и отвагой, сражается за правду, победу и благоденствие всех людей. Он дает пользователю озарение и осознание в плане выбора своего пути духовного развития. Ну, насчет духовного развития я могу сказать, как директор школы духовного роста, как я раньше шутил, имени духовного роста. Смотрите, есть, конечно, разные пути. Вот есть вершина, и к ней можно так идти, так идти, так идти, так идти, так идти. А можно сесть на вертолет и подняться. А можно из пушки на Луну, что называется. То есть разными способами. И каждый может выбирать свой путь. Так вот, этот корректор делает поразительную вещь.
Он дает озарение и осознание, каким пойти путем духовного роста, духовного развития. И я вам хочу сказать такую вещь. Тут вы можете использовать этот корректор для того, чтобы мощно духовно расти, с использованием моей авторской методики, которая называется энергетический кокон. Я вижу, многие участники вебинара уже не раз слышали, но есть те, кто еще не слышал. Что такое энергетический кокон? Оказалось, что если вы берете в ладошки два одинаковых корректора, направленных на духовный рост, на духовное развитие, и у нас есть целый раздел в путеводителе по КФС, где написано про духовное развитие, вот два одинаковых, тут важно именно одинаковых, то происходит следующая вещь. Вы оказываетесь в мощном энергетическом коконе. Правильное название этой структуры — эллипсоид вращения. Ну, кокон тоже понятно. И вот чем характерен этот кокон? Энергии корректора начинают от стеночек этого кокона энергетически отражаться и наполнять и концентрироваться. Вот как луч лазера идет по рабочему телу, так называемому такому цилиндрику, отражается от стеночек многократно, усиливается и выходит мощный поток. Так и вы держите два одинаковых, кокон возник, энергия уплотняется, и начинается процесс убирания тех барьеров, которые закрывают ваши безграничные способности и возможности. Вот в чем уникальность именно этого корректора. Приобретайте и духовно растите. Далее. Этот корректор помогает пользователю по жизни делать правильный внутренний выбор, оставаться на стороне добра и света, открывает способность предугадывать опасности, просчитывать все ходы, возможности и варианты развития даже самых неожиданных ситуаций. Ну, вообще описание ангела-хранителя, скажу я вам, вот это свойство. Поэтому, если у вас в жизни вы сталкиваетесь с разными рисками по работе, по жизни, я вам рекомендую обязательно приобрести этот корректор и носить на себе. Далее свойства корректора. Этот корректор включает все энергоцентры вверх по спирали от 1 до 7. Значит, про энергоцентры мы много говорим. Это так называемые чакры. Они есть у каждого. Они нам достались из прошлых жизней, прошлых вселенных, если уже точно говорить. И вот кто занимается в школе духовного роста, он эти моменты потом вспоминает, осознает, как это все появлялось, откуда каналы, откуда энергоцентры. Ну вот на сегодня это такая данность, что те, кто видит на тонком плане, видят такие вращающиеся энергетические воронки. Из этих точек, их на самом деле гораздо больше, но мы говорим про основные. И вот там, где у нас низ промежности, наверное, проще промежность сказать, там вниз направлена воронка, это первый энергоцентр, на макушке 7-й энергоцентр, и вот они идут под пупком, солнечное сплетение, грудина, горловая чакра, 3-й глаз, и вот 7 энергоцентров. Еще раз, есть несколько еще, например, есть подключичные энергоцентры, каждый сустав это энергоцентр и так далее. Но вот именно этот корректор включает. Что значит включает? Они что, не выключены? Мы-то ходим, дышим. Но может быть, от воздействия энергоцентр закрыт, энергии в нем мало. И в этом смысле можно использовать термин «выключено». То есть эта воронка энергетическая. И когда энергии мало, она такая махонькая, дрябленькая, вяленькая. А что делает корректор? Он включает их, то есть наполняет энергией. Дальше. Он активизирует у пользователя энергию стихии воздуха. По китайской народной медицине есть разные энергии. Стихии воздуха, земли. Это так называемый метод 5 первоэлементов. Земля, воздух, металл, дерево
вода. Вот стихия воздуха. Определенный вид энергии активизирует. Ну, хорошо, хорошо. Дальше. Эффективно включает и прорабатывает второй энергоцентр. Вот тот самый, который у нас под пупком. Если у вас, дорогие участники вебинара, пупок есть. Вот видите, я иногда шучу. И не скрываю это. А те, у кого нет пупка, продолжаю я шутку, корректор ветер перемен, вторую чакру включает и прорабатывает, и пупок появляется. Вспомнил фантастический рассказ советских времен. Заседает комиссия, которая оценивает экстрасенсов. И вот приходит очередной экстрасенс, и один такой-сякой говорит: а вот давайте проверим ваши способности к экстрасенсорике. Вот вам зернышко, прорастите его прямо у нас на глазах. И дает семечку, ну, от цветочка семя. И вот этот экстрасенс напрягся, руки свои держит над этим, энергию посылает, и ему очень трудно, ничего не получается, огромное перенапряжение. И вдруг прямо из этой семечки возник необычайной красоты цветок. Все обалдели, засмотрелись, а тот, кто дал семечку, говорит: он нас обманывает, я ему дал пластмассовую искусственную семечку. Вот такой грустный советский рассказ. Дальше идем. Корректор ветер перемен усиливает деловую хватку, дает решительность, силу и энергию вести дела, планировать и осуществлять бизнес-процессы. Поэтому, дорогие друзья, если вы сами или ваши родные, знакомые, близкие друзья ведут бизнес, обязательно сделайте так, чтобы они приобрели этот корректор, или, если у вас есть возможность, подарите этот корректор бизнесмену или бизнесвумену. Дальше. Корректор ветер перемен дает понимание, что нужно другому человеку, чтобы договориться с ним на взаимовыгодных условиях. А вот это, я вам скажу, нужно абсолютно любому человеку, потому что мы по жизни договариваемся не только по бизнесу, как вы понимаете, но и с разными людьми о разном. Например, с детьми мы договариваемся об одном, со своей второй половинкой о другом, с родителями о третьем, с соседями с четвертым, в магазине с пятым и так далее по жизни. То есть это очень важное свойство. И вы сможете людям давать то, что им надо, и, соответственно, договариваться. Вообще уж, если пошел разговор о том, как договариваться, и корректор будет вам в этом помогать, я вам расскажу еще про один треугольник. Треугольник называется симпатия. Одна вершина. Общение. И реальность. Симпатия, общение, реальность. Что это значит? Симпатия – это чувство, как близко вы хотите быть от человека. Если симпатия большая, вы хотите, чтобы он был как можно ближе. Если симпатия огромная, переходящая в любовь, вы хотите прижать человека к себе, раствориться в нем. И наоборот, если она маленькая, ну совсем маленькая, вы хотите, чтобы он был от вас подальше. А уж может быть такая симпатия, чтобы вы хотите, он был от вас подальше на Северном полюсе. Ну не для того, чтобы замерз, а от того, что далеко. Что такое общение? Это когда вы информацию даете, и ее воспринимают. Тут важный момент, что ее получают. Потому что можно так давать информацию, например, орать в ухо так, что человек не услышит. Итак, общение – это передача информации и ее восприятие тому, кому вы ее передаете. А реальность – это то общее, что есть у вас и того, с кем вы общаетесь. Например, у любых двух мам общая реальность – это дети. Рождение, воспитание, одежда, еда и так далее. У двух болельщиков футбольных общая реальность – это футбол.
Когда я этому всему обучался, я спросил у этого европейского тренера через переводчика, а если нету общей реальности, как же тогда общаться, учитывая этот треугольник? Помните, треугольник, если вы одно увеличиваете, увеличивается два других, одно уменьшаете, уменьшается два других. Он мне говорит, иди сюда. Я подошел. Он говорит, ну вот смотри, ты мужчина, и я мужчина. Слушайте, и вдруг я чувствую, у меня к этому человеку возникает симпатия. Вот буквально. Он обратил внимание на нашу общую реальность. У тебя, говорит, есть галстук, и вот так меня за галстук немножечко подернул. И у меня есть галстук, и подернул за свой. Слушайте, и я вижу, мое отношение к нему еще больше меняется в сторону расположения, и он мне уже очень нравится, этот человек. А дальше он сделал так. У меня есть животик, и похлопал себя по животику. И у тебя есть животик, и меня похлопал по животику. Вот, говорит, всегда можно найти общую реальность. И когда он это все сделал, я чувствую, что я его просто уже люблю. Вы понимаете, это невероятно мощно работает. И этот корректор «Ветер перемен» вам поможет понимать, слышите, какая у вас общая реальность с тем, с кем вы общаетесь. Дальше идем. Дальше мы пойдем после перерыва. Напоминаю, мы сегодня говорим про два уникальных корректора, которые в тандеме творят просто чудеса. Ветер перемен и симметрия. И через 25 минут мы продолжим. Какие будут вопросы? Еще раз процитирую нашего участника Елену, которая написала золотые слова. Надо брать. Это можно просто сделать эпиграфом к каждому моему вебинару. Итак, какие будут вопросы? И будут вопросы. И пока вы их пишете, я вам напомню от компании. И напомню вот что. У нас прекрасные сайты planetarегионов.рф, кафе с planetarегионов.рф и оксихлорофилл planetarегионов.рф. У нас в Телеграм есть каналы оксихлорофилл для всех и каждого и КФС для всех и каждого. И, дорогие друзья, подключайтесь к нам в соцсетях, ВКонтакте, Планета регионов и в Одноклассниках. Планета регионов. Ну что ж, вопросов нет. Встречаемся через 23 минутки. Перерыв. Еще раз цитирую Елену. Надо брать.